и равнина морская. Мне известно давно бескорыстная дружба мужская. Стоит каждого дня, как я счастлив, что нет мне покоя. Есть любовь у меня, жизнь, ты знаешь, что это такое. До рассвета вершина любви — это чудо великой мечети. Вновь мы с ним пройдем детство, юность, вокзалы, причалы. Будут внуки, потом все опять повторится сначала. Годы летят, грустью свою замечал. Жизнь, ты помнишь, сон.